Запомните, мои дорогие, кашель– это ведь не просто так. Это наш с вами защитник, помощник. Он выводит из легких все, что там накопилось, что нам вредит. Но когда этот защитник не унимается месяцами, а то и годами, когда вы просыпаетесь ночью от того, что задыхаетесь, когда в груди хрипит и кажется, что отхаркнуть ничего не можете. Сколько можно мучиться? Я вот смотрю на вас и вижу, как вы устали. Горстями пьете эти сиропы, эти таблетки. И что? Они ведь только заглушают, на время успокаивают. Они лечат причину. Хватит себя травить этой химией, мои хорошие. Я за свою жизнь больше чем за 60 лет столько таких случаев перевидал. И у молодых, и у стариков. Это вечная простуда, которая никак не отступит, и кашель, который мешает жить и спать, это не норма. Это сигнал, громкий сигнал от вашего тела. Аптеки это от вас скрывают, им выгоднее, чтобы вы постоянно покупали их дорогие средства. Но поверьте мне, есть простой, проверенный годами способ вернуть себе легкое, свободное дыхание, без всякой химии. Запомните, мои дорогие. Вот уже сколько лет вы боретесь с этим кашлем? Месяц? Год? А ведь аптеки это от вас скрывают. Сколько денег вы уже отнесли за эти чудо-средства? На все эти сиропы, на таблетки, что обещают мгновенное облегчение. Хватит себя травить этой химией. Она, мои хорошие, как правило, только снимает боль, глушит симптом, но вот с самой причиной, с корнем проблемы совсем не борется. Кашель ваш, он никуда не девается, все здесь, как старый добрый друг, который почему-то никак не хочет уходить. Правда, не такой уж он и добрый, когда спать не дает. Аптеки вам этого не скажут, но эти модные, умные сиропы, что так красиво рекламируют по телевизору, порой только хуже делают. Они раздражают вашу и без того воспаленную слизистую, сушат ее. А мокрота, которая должна выйти из легких, так и стоит на месте, застаивается. И что толку от такого лечения, скажите мне? Только вред да опустевший кошелек. Врачи, конечно, выписывают то, что им говорят, что в больничных инструкциях написано. И я их не осуждаю, система у нас такая. Но вот редко кто из них расскажет вам, как по-настоящему помочь своему организму очиститься, как вывести всю эту гадость естественным путем, без всякой химии. А ведь ваше тело, оно не дурак, поверьте моему опыту. Оно знает, что делает, оно само себя лечить умеет, если ему правильно помочь. Ему просто нужна мудрая, бережная поддержка, а не эти химические глушители от кашля, что только загоняют болезнь еще глубже. Пора довериться природе, мои хорошие, она вам всегда помощник. Многие из вас, мои дорогие, привыкли думать, что кашель – это что-то плохое, от чего нужно срочно избавиться, заглушить. А ведь аптеки это от вас скрывают, внушая, что без их пилюль никак. Но это совсем не так, поверьте моему старому опыту. Запомните раз и навсегда, кашель – это не враг, это верный помощник вашего организма. Это ваше тело старается, хочет выгнать все лишнее, и слизь эту густую, что накопилась, и микробы, и ту пыль, что мы каждый день вдыхаем. Это естественный процесс очищения. Так зачем же мы ему мешаем? Зачем глушим этот важный рефлекс дорогими таблетками, которые только кашель прячут, но не лечат причину, а лишь загоняют болезнь глубже? Хватит себя травить этой химией. Наша задача не задавить кашель, а наоборот, помочь ему быть продуктивным. Сделать так, чтобы мокрота, что засела в легких и бронхах, стала жидкой, текучей, чтобы легко отходила. Вот тогда и легкие очистятся, и дышать станет свободно, и хронический кашель отступит. Не нужно идти против своего организма, мои хорошие, нужно идти с ним заодно. Природа, она ведь мудрая. Она нам дала все, что нужно для здоровья, без всяких там сложных названий и побочных эффектов. И самое удивительное, одно такое верное средство, что работает мягко, но мощно, скорее всего, прямо сейчас у вас на кухне найдется. Врачи будут в шоке, когда узнают, что помогает на самом деле. А ведь раньше лечились просто и жили до 90 лет.
А теперь, мои хорошие, слушайте внимательно, и если есть возможность, сразу записывайте. Это не какой-то заморский рецепт, а наше, родное, проверенное годами средство, что из любой аптеки выгонит ваш кашель без остатка. Врачи, конечно, будут удивляться, но им и невдомек, что на самом деле помогает лучше всякой химии. Хватит себя травить этими порошками и сиропами, что обещают золотые горы, а толку от них кот наплакал. Вам понадобятся самые простые вещи, что найдутся в каждом доме. Берите одну среднюю луковицу, такую, что у вас на огороде растет или на рынке купите, самую обычную. Очистите ее от шелухи, да порубите мелко-мелко. Вот прям как можно мельче, чтобы сока побольше вышло. А если сил нет рубить, так и на терочке натрите, тоже хорошо будет. Главное, чтобы кашица получилась. Эту луковую кашицу переложите в небольшую стеклянную баночку. Туда же, мои дорогие, добавьте 3 столовые ложки хорошего натурального меда. Не надо брать тот, что в супермаркете подделкой продают. Ищите у пасечников, у соседей, кто пчел держит. Настоящий мед, вот что важно. Теперь все это дело хорошенько перемешайте. Так, чтобы лук с медом в одну целебную массу превратились. Закройте баночку крышкой и оставьте настаиваться при комнатной температуре. Пару-тройку часов будет вполне достаточно. За это время лук отдаст весь свой сок, смешается с медом, и получится у вас самый настоящий чудодейственный сироп. Принимать его нужно совсем понемногу, по 1 чайной ложечке, и делать это 3-4 раза в день. Не пугайтесь запаха лука, я знаю, многие его не любят. Но мед его перебьет, а польза от этого средства будет такая, что вы сами удивитесь. Мокрота начнет отходить, легкие ваши, словно после долгой зимы, очистятся, и дышать станет так легко, как в молодости. Продолжайте принимать этот сироп, пока кашель совсем не уйдет. Кому-то хватит нескольких дней, другим – 1,5 недели. Смотрите по своему самочувствию. И помните, что природа нам дает все необходимое. Аптеки это от вас скрывают, но теперь вы знаете правду. Врачи будут в шоке, когда узнают, что помогает на самом деле. Не ленитесь, мои хорошие, попробуйте этот простой, но очень действенный рецепт. Он ведь ничего не стоит, зато дает такой результат, какой не всегда могут дать дорогие аптечные средства. Главное здесь что? Это регулярность, мои дорогие, и вера в то, что природа нам дала все самое лучшее. Помните об этом. Не забывайте и о правильном питании, о свежем воздухе и о том, что ваше тело – это храм, о котором нужно заботиться. Будьте здоровы, мои дорогие. И помните, все самое нужное дала нам природа. А я всегда готов поделиться с вами тем, что знаю сам. До новых встреч!